И вот это у нас поршневая группа. Ну вот видно, что они вот задраны вот сильно. Здесь задраны по юбке. Здесь задраны. Из-за этого был стук дизеля. Как мы с вами первоначально и слышали. Все, сейчас ищем поршня. Здесь будем гильзовать. Будем вот это устранять посредством гильзовки. И в дальнейшем покажем, как собирается. Вообще говорят, что это двигатель 1 ЗЗ, но это не ЗЗ. Он похожий на ЗЗ, но это не ЗЗ. Это все лифановское. Все лифановское. Вот так вот. Вот в таком состоянии сейчас. До новых встреч, когда будем собирать, будем показывать, как отгильзовали, как поменяли поршневую и дальнейшую сборку. Пообещал показать разборку, но вот просто быстро стали разбирать, пока не нашли то, что нам нужно было. Нашли дефект, устранили. Пока в разуме устранили, будем устранять теперь наяву. Все, до новых встреч.